прошлой неделе президент проводил совещание по пенсиям и давал поручения. Каковы эти поручения, на какой стадии находится реализация этих поручений? То, что было совещание у президента, говорит о том, что те вопросы, которые ставил президент, это очень наболевшие и очень важные вопросы для всего нашего общества. И, естественно, они находятся под контролем непосредственно президента и руководства страны. Мы неоднократно в ходе выполнения наших этих поручений докладывали неоднократно нашему населению и нашим пенсионерам, но все равно поступают вопросы. Ну, здесь хочу вам сразу сказать, что есть два больших вопроса. Значит, первый вопрос – это пенсия так называемых граждан России, постоянно проживающих в Абхазии. Да? Вот. И у нас были, как вы знаете, проблемы, связанные, значит, с несвоевременной регистрацией. Потом, значит, вот прошлое лето, если вы помните, да, были там тысячи людей, которые не могли получить пенсию, потому что не было регистрации. Мы сделали график, и по этому графику сейчас идет работа по регистрации, так называемый факт нахождения в живых. И поэтому сейчас эта ситуация выровнялась. У нас практически нету людей, которые бы, скажем, не получали бы вовремя российскую пенсию. Вот всю эту работу, ту, что раньше делал консультационные пункты Российской Федерации, Пенсионного фонда Российской Федерации, сейчас взяли на себя наши региональные организации, это вот службы социального обеспечения районов и городов. И сейчас у нас в этом плане работа нормально выстроилась. Я понимаю, что там тоже есть вопросы, и они связаны вот с чем. Мы в феврале месяце, как вы знаете, осуществили вот ту доплату, которая планировалась на 2015 год. Да, люди получили по 15, по 20, а некоторые по более 1000 за весь 2015 год. Потом в марте ситуация она выровнялась, но в связи с тем, что тогда еще не все прошли регистрацию, то есть часть людей оставалась. И у нас март, апрель и май люди получали разные количество, разную зарплату, пенсию, сумму, разные получали суммы. Почему, с чем это было связано? Это было связано с тем, что в апреле этого года, согласно того соглашения, которое мы подписали, да, при котором мы хотим примерно выровнять с Южным федеральным округом, значит, в апреле планировалось провести еще одну доплату в размере 40%, и в апреле начали ее считать. И Пенсионный фонд России, значит, нам изначально прислал сюда деньги, только саму пенсию, без доплат. Потом 2, 3, 4 траншами пришли и доплатные деньги. И потому возникла некоторая путаница для граждан, я имею в виду, что получили сейчас одну сумму, потом другую сумму. Вот. И сейчас у многих возникает вопрос, а сейчас она уже устаканилась, стала той, какой должна быть. Некоторые говорят, вот мы получили в том месяце больше, а сейчас меньше, с нас удержали. Значит, никакой речи об удержании пенсии, в смысле российской пенсии, даже быть не может. Хотя бы в силу того, что российские пенсии, они именные, поступают к нам, значит, с российского банка на наш национальный банк по именным счетам, который потом передает это все в сберегательный банк, и сберегательный банк уже разносит по именным счетам. Мы к этому процессу практически никакого отношения не имеем, кроме того, что мы осуществляем перерегистрацию этих граждан для того, чтобы они вовремя получали вот эти деньги. Теперь, что касается тоже очень важной работы по доплатам абхазским пенсионерам, которые не получают, значит, выплаты того или иного государства. Там у нас несколько категорий, там порядка 10 категорий, которые должны получить эту доплату в том случае, если они не получают, еще раз повторяю, пенсию другого государства. После, значит, вот этого постановления мы выпустили распоряжение. Мы выпустили вот такую, значит, расписка обязательства. То есть человек, пенсионер, который рассчитывает на эту доплату, он приходит к себе по месту жительства
свой собес и оставляет вот такую расписку обязательств. То есть где он обязуется о том, что он не является получателем какой-либо выплаты. После того эти списки поступают к нам, мы их, значит, обрабатываем, и уже после этого идет заявка со стороны собесов, и мы начинаем эту заявку обеспечивать. То есть как мы эту заявку посылаем в пенсионный фонд направляет, значит, Министерство финансов дает команду эти деньги, значит, выпустить, и они идут опять в Сбербанк на счета этих пенсионеров. Стараемся тщательно проводить проверку для того, чтобы вот эти, на самом деле, деньги дошли до тех людей, для кого они и предназначены. С 24 числа уже начата выплата этих денег. Начата выплата этих денег. Вот. Это когда первые пошли заявки. Потом, значит, после этого мы еще добавили сейчас, значит, людей. И у нас получается, так, значит, 2598 человек, которые могут сегодня получить эту доплату. Кроме этого, еще 3500 людей, которые сейчас находятся, значит, на нашей базе, мы получили за них заявки, и идет их обработка. После того, как их обработаем, проверим, сверим, дальше будут получать они. Я очень надеюсь, что после того, как вот начнутся эти выплаты, наши граждане, которым эта доплата положена, что они активнее придут, потому что нам все-таки хочется, чтобы вот хотя бы вот еще месяц на это потратить, но уже получить максимально вот то количество, которое должно быть. Мы где-то ориентируемся на число где-то 12 тысяч, но пока, как вы видите, пока еще где-то мы, значит, наполовину. Вы говорите о том, что это будут получать граждане, которые не получают пенсии нового государства. Если с Российским пенсионным фондом есть возможность сравнить, как быть вот с теми, которые получают грузинские? Вот здесь, конечно, здесь есть проблема. Но тем не менее, значит, у нас тоже есть кое-какие сведения, мы получаем информацию от глав администрации сел, местных там глав, от главы администрации, значит, города, и мы сверяем. Кроме того, мы информацию, которая поступает оттуда, мы направляем еще в другие органы, соответственно, которые эту информацию перепроверяют. Просто не хотелось бы, вот мы сегодня фактически, почему такая вот вдруг оказалась маленькая цифра, мы фактически приостановили, вернее, не стали выплачивать Гальский район. Да? Для меня это как бы очень неприятно, потому что вроде бы посчитали все, но потом появилась информация, и нам пришлось приостановить. Сейчас пока идет, значит, работа в этом направлении, проверяют, как только это закончится. Нам обещали, что в течение недели эта работа будет закончена, и тогда мы уже те, кому положено, мы эти деньги дадим. По мере того, вот, кого мы выявляем, сейчас президент, по крайней мере, дал такое указание, чтобы мы сейчас на ближайшем, значит, заседании Кабинета министров приняли соответствующее постановление, и тем, кого уже выявили, чтобы мы начали им, скажем, хотя бы вот с июля или с августа начать уже платить вот то, что положено. Из нашего бюджета. Да, из нашего бюджета, и с тем, чтобы уже потом постепенно перейти, потому что мы же сейчас оказались, что мы должники перед ними, да, с 1 января, 2016 год уже половина прошло, да. Значит, мы будем погашать, вот тем, кому выявили, вот начнем погашать, как бы дальше они будут получать эту сумму, уже ту, которая положена, и, конечно, потихоньку начнем погашать и наш долг за полугодие. Эти деньги, это связано с публичными обязательствами, и мы должны их выполнять. И мы обязательно их выполняем. В селах и районах ходят разговоры о том, что пожилым людям, пенсионерам говорят о том, что кто не пойдет там на референдум и не будет штампа в паспорте, то те не будут получать пенсии. Что вы можете сказать по этому поводу?
Ну, не ожидал такой вопрос, конечно. Я хочу сказать, что, друзья мои, ну, это, хочу мягко говорить, это откровенная дезинформация. Никакого отношения участие в референдуме к получению пенсии не имеет. Референдум – это право гражданина пойти или не пойти, а пенсию он будет получать в любом случае. Это пусть, поэтому эти товарищи, которые такие, мягко говоря, такую информацию доносят до людей, ну, я попросил бы их не делать это, потому что это, ну, не совсем честно по отношению к нашим гражданам. Еще раз говорю, участие или неучастие в референдуме никакого отношения к получению пенсии не имеет. Абсолютно.